Всем привет! Вы на канале Ветерина Влог. И сейчас, через 2 часа, мы поедем на море. За окном темно, вон там темно. Мы уже собрали чемодан, там наши вещи лежат. Через 2 часа мы сядем в машину, и папа нас отвезет в архипел Осиповку. А когда я проснусь, я сниму видео, где я буду снимать горы, там красивое море. А когда мы приедем в отель, я вам покажу, как выглядит наша квартира. А также там будет 2 бассейна. Со мной Ислам и мама. Вот. И мы уже готовы. Ну а сейчас всем пока. Пока-пока. Тут у меня лежит в сумочке блокнотики. Там сейчас я открою и покажу. Ой, и куколка моя, кстати. Барби. Вернее, Берси, парикмахерша. У меня телефон лежит, у меня камера на зарядке, чтобы у меня было много зарядки, и я могла снять видео, а также по пути послушать песню. У меня тут 2 наушника, одна с Кити, вот такой вот, ой, вот Исламин блокнот. Стой, это у меня не поместится. Давай положим в чемодан, положи туда. Есть еще белые наушники, обычные белые наушники. Там моя куколка лежит, которая скутанная, и голова у нее отвалилась. И там кисточка лежит, которой я убираю крошки от терки. Вернее, от стирательной резинки. Ой, сейчас я наушники положу и потом дальше покажу. Вот, а теперь поместится. О, это Исламина сумочка. Кошелек. Нет, кошелек. Ты возьми с собой, у меня не поместится в сумочку. Это так же, как сумочка, хорошо? У меня наушники не помещаются, и я снимаю и видео. Ислам, иди сюда. Ислам. Папа, держи камеру, пока я сделаю. Нет, давай. Сейчас камера. Вот такой. Я тут Ислам шампунь. Шампунь дай. Так, дальше. Другой. Есть у меня карандаши, блокнотик и 2 куколки, а также постелька для кукол, там одеяльце, подушки, что такое, матрасики для кукол, где они будут спать. И много-много карандашей, чтобы я могла в своем блокнотике рисовать. Сейчас я вам покажу, что в моем блокнотике нарисовано. Да, я вытащу. Ой, спасибо. Вот, открываем блокнотик. Там вот такая вот девушка. Девушка такая. Тут декоративный скотч. Тут также опять девушка. Тут я написала, какая красивая девушка. Это я сделала из наклеек. Эту красивую девушку. Это я так специально написала, просто так. Тут у меня Микки Маус нарисован. Вот такой вот, который, конечно, я рисовала. Без никакого интернета. Никуда не прикладывала. Сама рисовала. Я умею сама рисовать много чего. Я вам могу даже доказать, что я не вырисовываю из интернета. Могу сама нарисовать. Например, там картинка стоит, и я рисую. Смотрю на картинку и рисую. Вот. А не прикладываю и все срисовываю. Нет.
Вот, тут тоже Мини Маус и Микки Маус. Мини целует Микки в щечку. Тут маленький, как его зовут, ты же знаешь? Ну, маленький человек, не знаю, как зовут, из Clash Royale. Что-то из Clash Royale, какая-то ледяная штучка. Маленькая, милая. Тут опять Микки Маус и Мини. Только теперь наоборот. Микки целует в щечку Мини. Дальше у нас дельфинчик. Так как мы поедем сегодня на море. У нас тут, я нарисовала тут пляж. Тут я нарисовала 2 пальмы, также гамак и море, а там тучи, небо. Тут лежит ракушка. Ну, я ракушку не смогла как-то нарисовать, потому что я спешила куда-то. Я еще нарисовала вот такую вот девушку, которая вот так вот показывает. Вот так вот как-то. Вот. И Харли Квинн. Харли Квинн. Тут я просто так сделала какие-то черточки, как бы надписи. Вот такая вот Харли Квинн. А также жвачку. Вот, жвачка. Я ей сделала еще подтеки под глазами, так как у нее так были. Вот такая Харли Квинн у нас. С дубинкой, кстати. И на лице сердечкой. Ну а сейчас всем пока. А когда мы приедем и я проснусь, я продолжу видео, вернее новое видео. Пока!